Друзья, всем привет! Сегодня у нас долгожданная распаковка. Мы решили записать полноценный выпуск на 12 минут, без всяких монтажей, без всяких склеек и тому подобное. Одним дублем записываем и показываем вам полную распаковку. У нас сегодня приехала самая дорогая кожа в мире. Стоимость этой кожи начинается от 1200 рублей за квадратный дециметр. И мы решили ее вам показать. Приехало несколько таких шкур. И сейчас вам все покажем. Сейчас аккуратно все распакуем. И вы сами все увидите. Надеюсь, что свет нормально передаст этот цвет этой кожи. И вы оцените ее. В общем, не знаю, приносите там чаек, кофеек и смотрите. Так, вот такая вот посылка нам пришла. Она запакована была в картон. Вот, соответственно, сверху нее находится скотч еще, который вот мы сейчас распаковали. Открываем ее и видим, что у нас кожа еще дополнительно упакована в стретч-пленку. И сейчас будем ее потихоньку открывать. Так, самое главное не повредить. Аккуратненько распаковываем. К нам приехала сегодня кожа от фабрики Ракада. Мы заказали вот первое, наверное, как раз у нас сейчас вот здесь вот мы видим. Это у нас, скорее всего, Аванкорпа. Это кожа лошади от фабрики Ракада в коричневом цвете. Толщина ее, по-моему, 1,2, 1,4 миллиметра. Что-то вот в этом районе. Фабрика была основана в 1982 году. Это у нее такой большой истории, всего там 40 лет, там около 40 лет, да, получается. Чуть больше 40 лет. Вот. Но эта фабрика одна из фабрик, которая специализируется на изготовлении кожи Шелк-Радаван и Аванкорп. Если кто не знал, Аванкорпа — это кожа лошади, обычная шкура, а Шелк-Радаван — это у нас кожа лошади также, да, но с круп лошади. Это задняя часть лошади, бедро ее. Вот. Оттуда вырезается всего две такие лепешки, ракушки называются они. Ну, сейчас мы все вам покажем. Здесь у нас уже идет, скорее всего, упакован сам Шелк-Радаван, потому что это самая дорогая кожа. Мы заказали артикул Музеум. Стоимость ее, как я уже говорил, отличается от поставщиков. Все в зависимости от курса доллара, евро. Ракада — это итальянская фабрика, соответственно, кожа итальянская. Вот сейчас все увидите, сейчас мы распакуем. Надеюсь, цвет будет хорошо передаваться. Вот такая брендированная у нее была упаковка. Видим, да, что написано не Ракада. Крафт бумага с их логотипом. Ракада. Так, и у нас тут еще одна упаковка получается. То есть каждую, то есть упаковку не пожалели, каждая шкура упакована дополнительно еще в одну упаковку. Да, здесь у нас уже идет. Здесь у нас уже идет бумага тишью. Мы заказали три ракушки заказали
в синий-серый цвет, синий-серо-коричневый, там фиолетовый какой-то. Очень красивая кожа. К сожалению, как я сейчас вижу, не передает камера, конечно, цвет. Еще у нас погода сегодня за окном достаточно пасмурная, соответственно, ну, показываем как есть вам. Вот в реальном времени, вот мы сегодня ее получили, и сегодня мы ее вам показываем такую, какая она у нас есть. Так, следующее у нас сейчас будет. Это у нас была сине-серая. Сине-серо-голубая. Еще вторая сине-голубая. Они у нас были по 17 квадратных дециметров в среднем. То есть каждая шкура стоила около 17-19 тысяч рублей. Вот такой вот у нее окрас. Окрас называется музеум. Артикул, соответственно, музеум. Фабрика Ракана. У Шел-Кардаван есть свойственный ее блеск. Этот блеск достигается за счет прокатки на производстве полировки стеклянными валами под большой нагрузкой. И кожа приобретает вот такой вот глянц, такой яркий глянец, блестящий. Так, между каждых слоев у нас, соответственно, бумага тишью. Следующая кожа у нас была в зеленом цвете, зеленый с черным. Необычное сочетание, очень красиво смотрится, просто безумно класс. Надеюсь, вам передается, конечно, но вживую выглядит значительно ярче и цвет глубже, кажется. Камера, к сожалению, не передает у нас такой цвет. Штамп Ракада на каждой шкурке. Так, ну и вот сейчас я вам всех покажу, все 3 шкурки, вот такого они были размера. Это мы приобретали под клиента, под нашего заказчика. Все 3 шкурки только для него, больше никому никому ничего не делаем. Кто хочет изделие из этой кожи, пишите нам в сообщение группы. Мы с вами все обсудим. Цвет обговаривается, цвет привозится под клиента. В данном случае клиент захотел несколько изделий в синем цвете и одно изделие в зеленом цвете. Как видите, такой у нее блеск на коже. Очень красиво смотрится, очень красиво. Впервые работаем с такой кожей, впервые ее держим в руках, впервые. Очень классная, тактильно непередаваемое ощущение. Такой кожи я в руках не держал до этого. Очень классная, дорогая, своих денег однозначно стоит. Но это не для всех, сразу могу сказать, это дорого и долговечно. Так, показываем сейчас под разными углами, надеюсь, чтобы как-то поймать цвет и показать вам все, как оно на самом деле выглядит. Так, ну, на этом, думаю, все. Нужно обратно сейчас все запакуем аккуратно. Каждую шкуру также мы
упаковываем обратно, прокладываем между друг дружкой листы бумаги тишью, чтобы кожа не царапалась, ничего с ней не было, чтобы она не выцветала на солнце, на свете, то есть убирается в теплое место, чтобы клиенту пришло то, что мы хотим. Чтобы не царапалось, ничего, не повредить ее вообще никакими другими кожами, ничего. Сами понимаете, цена большая, и нужно быть аккуратнее с такой кожей. Также под клиента мы... Даже не под клиента, вообще мы взяли попробовать одни нитки. Посмотреть, что, как они вообще, как они себя, что они из себя представляют. До этого мы таким не пользовались. Посмотрим, как они поведут себя в работе. Вот такой вот цвет желтый, ярко даже приглушенно желтый цвет. Брали этот цвет, соответственно, под клиента. У нас будут несколько изделий в синем цвете с желтой прошивкой и одно изделие в зеленом цвете, также с желтой прошивкой из этой нити. Нить итальянская, плетеная нить в овальном сечении. Нитка не дешевая. В общем, на этом, думаю, стоит заканчивать. Всем спасибо, что досмотрели до конца. До скорой встречи. Всем пока.